И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас Солярис 1.6. Перекладочка поршней слышна довольно-таки отчетливо. Пробег у нас по одометру 261 тысяча километров. Год у нас, судя по стеклам, 2012. Расход масла, как я понимаю, в среднем литр на 1000 километров. Как это началось? Ехали на автомобиле, пропала тяга, перестала ехать совсем. Как я понял, так поездили пару дней. После этого заехали на диагностику, выявилось, что КАТ развалился. Удалили остатки КАТа, ну, то, что осталось от него. Заменили цепь зачем-то, тоже не знаю зачем, ну ладно, заменили. После этого масло начало жрать, то есть прямое зависимость, развалился КАТ. Посмотрим, сейчас разберем, что там с цилиндрами, зеркало в круг или как, или что. Засосало его, не засосало. То, что его засасывают сюда, это факт, 100%. Еще раз говорю, брали масла на анализ с мотора, там очень много катализаторной стружки, керамики этой всей присутствовало, до хрена просто-напросто. От этого никуда не деться, такое бывает. Бывает такое, что он просто рассыпается сразу же и вылетает, тогда мотору не доспевается. А бывает такое, что он начинает помаленьку сверху разваливаться и начинает в кучу сваливаться. Естественно, его начинает обратно засасывать при сбросе газа там и так далее. Ну поэтому 100% бывает из-за катализатора проблема, бывает и не из-за катализатора. То есть и не надо говорить, что прямая зависимость постоянно из-за катализатора. Нет, это, конечно же, неправда. Бывают такие случаи. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там, как меняли цепь. Главное, чтобы опять эти масляные каналы герметиком там все это дело не замазали, дай бог, пожалуйста. Ну и все остальное проверять. Давайте будем приступать к работе и показывать все вам. Пробег еще раз зафиксировали. Работаем. Поснимали навесное, все оборудование. Передняя клапанная крышка снята. Цепь не вытянута, натяжитель практически не вышел, но видно, что оригинал стоит, то есть клеймо все имеется. Но я, судя по цвету, натяжитель не менялся. Сейчас посмотрим на состояние зубов, на состояние башмаков. Такое ощущение, просто цепь поменяли и все, больше ничего не трогали. Опять-таки, тадан, да здравствуют прямые руки. Видите, да? Что вот это такое? Это герметик, которым опять все обмазали кругом. Все это, естественно, полетело в масляный насос. Будем разбирать. Скорее всего, масляный насос тоже хана пришла. После вот таких вот работ, прямых рук, в основном насосы кончаются. Герметик попадает в шестеренки, там начинает, естественно, все жрать, выдирать куски алюминия, металла, и насос приходит в негодность. Теперь по навесному полный максбет. Ролик выпал, видно, да? Хана. Далее помпа бежит. Ремень весь в трещинах. Верхний ролик нормально не гудит. Генератор тоже. Вот такие вот дела. Поэтому вот это все, комплект придется менять. Тут тоже не дешевая помпа. 1004, ролик 1004, наверное, и ремень 1002. То есть десятка сразу плюсом упала на вот эти вот три запчасти. Еще раз говорю, вот это вот все надо ставить либо оригинал, либо хороший аналог. Ремень Гейтс, оригинал. Ролик Кейтс, либо оригинал. Помпа, ну, Валия можно поставить, либо оригинал. То есть остальные даже не советуем. Всякие лузары, подтоны и тому подобное не вздумайте ставить. Они у вас побегут через полгода. Зашумят, побегут, и толку от этого не будет. Только дважды потратитесь. Так, ну что, давайте убираем ГРМ. И достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. Так, ребят, ну что, ГБЦ снято. Как и предполагалось, хона вообще в круг нету. Ни в одном цилиндре. Кристальное зеркало. Видно, да? По кругу. Все это дело. Масло летело, видно, живьем. Вот тут уже, скорее всего, ну, как бы ясно, что залетал катализатор и в круг съела цилиндры. Даже пальцем чувствуется выработка. Очень такая серьезная. Естественно, вот он расход масла. Никакие раскоксовки тут не помогут. Некоторые умные люди говорят, да просто сделайте раскоксовку, все нормально будет. Ну какая тут раскоксовка, тут просто-напросто съела цилиндры, вот и все. Ничего тут не поможет. Раскоксовка только убьет до конца мотор. А тут надо разбирать и уже растачивать блоки, либо гильзовать. Вот такие дела. По краю видно, что герметик, антифриз начинал подбегать. В принципе, давайте доставать блок, разбирать, смотреть на коленвал.
Так, ребят, ну что, мотор у нас полностью разобран. Так, фонарик сейчас возьмем. Давайте начнем с блока. Будем делать обязательно филировку, потому что очень много раковин от антифриза. Да, я даже очищать не стал и промерять, то есть видно, вот особенно вот здесь вот все это дело съедено. Обязательно будем фрезеровать поверхность. Так, далее. Ну, как я и говорю, хона вообще нет. Нигде. Нигде. Полоски какие-то вот прощупываются, но самые глубокие, которые были, а так нету его. Все съело. И видно, вот царапины тоже идут. Побывал здесь катализатор. 0,5 росточка, это само собой все понятно. Все понятно, как говорится. Далее вкладыши матовые стали. Мат, прям вообще конкретный мат. Что коренные, что шатунные, все. Вон она полетала здесь. Сами поршня тоже съедены, как будто бы наждачной бумагой пошоркали мелко-мелко их. Видно прекрасно, да, все это дело? Вот так это все выглядит у нас. Поела вкладыши, и коренные, и шатунные, все матовые, все конкретно матовые. То есть крошка здесь побывала. От номинала не хватает где-то 1,5 сотки. Видно, что его тоже поела замечательно. Отлично поела, поэтому тут, да, я даже зажимать не стал. То есть посмотрел, что 1,5 сотки не хватает. Ребят, будем шлифовать 0,25 в круг, и коренные, шатунные, делать нормальные зазоры. Но самое что удивительно, насос при этом не пострадал особо. Есть, конечно, следы, но все в пределах разумного. Нижнюю шестеренку подъела, а вот нижнюю, да, кстати, сюда не посмотрел на нее. Ее съела. Видно, да? Ее съела. Я наверх посмотрел, здесь как бы не критические следы есть, а нижняя все хана. Да, насос все-таки будем и менять, ребят. Не будем это ставить дело. Насос тоже под замену. Вот такие дела. Сейчас головку рассухарим. Ну, такой пробег, там 100% будет раковины, плюс еще мотор масло ел. Распредвалы целые, пошорканные, но не критично. Такой пробег и масло ел, 100% будут раковины глубокие на выпускных клапанах, поэтому там полный капремонт ГБЦ. Вот такие вот дела. Так, ну что, на этом пока заканчиваем. Сейчас составляем список. Тут, конечно, список будет длинный, потому как под замену много чего пойдет. Башмаки, кстати, на цепи нормальные, а натяжитель не менялся, трещотка подъеденная, то есть гладенькая, зубчики не острые, а уже подъеденные. Натяжитель будет меняться. По навесному много чего будет меняться. Вот так вот выглядел задний коренной сальник. Ужас, мягко говоря, дубовый уже есть, конечно же, такое ощущение, что он родное сцепление, мененное, лак стоит, фирма, к нему вопросов нет, там не сношено еще. Вот как-то так это все в данном виде выглядит. Составляем список, скидываем клиенту, подготавливаем все на заводы, отмываем и сборка. Пока все. Пришло время собирать у нас Солярис, блок расточен, вал ошлифован. То есть сделали все по-нормальному, опять-таки все это грязью видели, все поело, съело, зазоры привели в норму, по 4 сотки на корне и на шатунах. Это самое главное, чтобы не было потери давления масла, насос у нас будет новый, все отмыто, все готово. Сейчас ставим полуподдон, поддон, задний коренной, естественно, 2 колечка новых, и будем все это дело монтировать на автомобиль. Ну так, что еще сказать, по поршням у нас 4 сотки зазора в кольцах, 2,5 десятки зазора во всех, маслосъемные, компрессионные. Это тоже немаловажно и нужно промерять перед установкой, иначе в круг задирает, если не будет зазора. Но опять-таки, если будет большой зазор, естественно, будет расход масла, поэтому все это надо проверять, промерять. Все везде продуто, все везде промыто. Потом покажем вам головку, головка тоже полностью у нас капиталилась. Ну, как-то так, давайте будем приступать к сборке. Так, ребят, ну что, блок у нас стоит на автомобиле, все готово к установке, ГБЦ защитный кожух стоит, трубку прокинули, поверхность полностью обезжирена. Еще раз говорю, перед сборкой все подкапотное пространство продувается, нет никакой пыли, которая летит в мотор, это все ерунда. Люди, которые хотят помыть под капотом, бога ради, мойте, только мойте в хороших местах. Если вы где-то керхером помоете, потом могут возникнуть проблемы, тем более вы только если вымоете мотор, приедете сюда, мы его разберем, естественно, машину выкатим. Все контакты, где вода попадет, начнет ржаветь. Естественно, ржаветь, что это означает? Потом либо потеря
контактов где-то будет недоконтакт, начнется троение, пердение, ошибки всякие вылазить. Вот нам это не надо вообще ни в коем случае. Если хотите вымыть мотор, то, пожалуйста, мойте хотя бы его за там, неделю до ремонта, чтобы оно это все везде просохло, чтобы потом не было никаких вопросов и проблем. А лучше всего, конечно, профессиональные детейлинг мойки. Это, конечно, не дешево стоит, но там это все дело пара моет, водой не заливает, и это гораздо безопаснее и лучше будет для вас и для нас. Далее провод, забыли тогда показать, просто-напросто отгнил, отпал. Естественно, новую будем массу ставить, она у нас тоже есть, слава богу. Далее по головке. Головка в данном случае капиталилась полностью, раковины были большие на выпуске. Все это дело, все клапана в станок вставляли, то есть раковину полностью убирали сначала с клапанов, потом шарошили, фаски снимали и после этого только притирали. Некоторые просто берут, притирают, раковины остаются, и да, и ладно, и так пойдет, вроде притерли, полностью берет, а их раковины их не смущают. Нет, мы так не делаем, полностью раковины убираем. И все дело, если они там есть, из клапанов основном, это все делаем на клапанах. Потом, естественно, меняем сальники, отмываем все это дело и выставляем зазоры. В данном случае 3 десятки выпуск, 2 десятки впуск. Полностью головка откапиталена, все клапана полностью прошлись, очистили, головка ровная, фрезеровку не делали ей. После этого обезжирили обычным растворителем, тряпочкой, то есть нам много раз все везде пройти надо, обязательно всю эту грязь убрать перед установкой. Прокладка, естественно, оригинал, брызгаем клеем, по краям вот этих вот местах герметиком промазываем, болты мобиловской смазкой, чтобы нормально протянулась ГБЦ. Если их не намазать, они начинают хрустеть и встают гораздо раньше, не дотягивают головку. И перед тем, как болты мазать смазкой, некоторые просто берут и мажут, нет, надо полностью тряпками прочистить, протереть, убрать куски старой прокладки, там вот эта вот краска герметик от прокладки остается, и, естественно, масло с антифризом, чтобы они были сухие, после этого только мазать, тогда нормально они протягиваются. Так, ну что, давайте будем приступать к установке ГБЦ, пока протягиваем правую сторону на гамма-моторе можно собирать. Работаем? Ребят, ну что, ГБЦ протянута, та сторона у нас полностью собрана, распредвалы стоят, ГРМ стоит, ГРМ, напоминаю, менялись, но не менялся натяжитель. Трещоточка была подъедена, поэтому в данное время натяжитель стоит новый. К цепи вопросов никаких нет, она оригинальная, клеймо на ней все имеются, все нормально по башмакам, поменяли только натяжитель. Далее, насос, естественно, новый, тот у нас сожрало, съело, в общем-то он кончился, новый оригинальный насос, естественно, 2 колечка там новых стоят, сейчас будем устанавливать, все это дело обезжирили, герметиком промазали, полностью везде, где это полагается. Сейчас ставим передняя крышка, клапанная крышка, ну и в принципе по навесному не так уж много работы, здесь у нас по навесному вроде бы точно не помню, помпа и ролик с ремнем. Так, если мне память не изменит, конечно, сейчас посмотрим все это дело. Ну, как-то так. Далее. Да, в принципе, далее это больше нечего говорить. Осталось у нас часа полтора, и машину будем запускать. Все основное у нас уже собрано. Работаем. Очередной кореец собран, готов к запуску. Так, что хотел сказать по навесному. Это у нас ремень, помпа, ролик. Далее. Массовый провод, я говорю, что показывал, он сгнил. То есть поставили оригинальный, но он чуть-чуть короче оказался от седа, но ничего страшного, здесь также все сделали, смазали смазкой, оригинальный провод, чтобы не было никаких окислений, все замечательно. Далее дроссель вымыли, фильтр новый стоит, потому как старый фильтр, ну это никуда не годно, вот так вот все это дело стояло на автомобиле, пожалуйста, меняйте воздушные фильтра, раз 7000, как и масло, стоит он недорого, можно самому заменить. Далее пластиковые хомуты стояли, держали, вот как это все обломано с обоих сторон. Но мы ставить так не стали, это ненадежно. То есть 2 самореза поставили, притянули, все нормально, воздух ссать не будет. Аккуратненько. Далее, что еще хотел сказать. Многие люди путают и кричат, что побежала прокладка клапана крышки, когда видят здесь вот масло. Начинают думать, что мотор давит из-под клапана крышки масло, надо менять прокладку. Нет, ребята, это либо когда масло заливали, пролили, либо вот эту вот пробочку надо просто-напросто менять. Здесь стоит резинка, уплотните на ее, и она, скорее всего, просажена. Поэтому это дело вот так вот маленько начинает бежать, и вот эта часть, она вся начинает становиться в масле, бархатом так обрастать. Это из-за пробки, либо пролили. Тоже имейте в виду этот момент. Оригинальный ремень, то есть фирма Бандо. Либо оригинал, либо Гейтс мы ставим. Больше никакие не советуем, в принципе. Ремонт вышел в районе 110 тысяч под ключ за все, то есть за ремень, за помпу, за все дела, за росточки, за ремонты, за шлифовки, за запчасти, за масла, за антифриз, за все в районе 110 тысяч. Насос тоже не из дешевых, конечно же, масляный. Обкатка мотора 3000 километров, не более 3000 оборотов. Это обязательная процедура. В районе 500 километров, наверное, даже 200-500 в этом промежутке надо будет масло с фильтром заменить, чтобы все притирочные моменты первые собрало.
слить, залить уже свежее масло и на нем ездить. Раз в 7 тысяч, прошу, пожалуйста, это очень важно, менять раз в 7 тысяч на автомобиле масло. Если мало ездить, то, конечно, было бы хорошо 2 раза в год весна-осень менять. Перед зимой и после зимы. Бензин 95 советуем, чтобы избежать детонации. Следить за радиаторами. Ну, про воздушный фильтр рассказал. Ну, в принципе, все. Это залог здоровья мотору современному. Так, ну, все. В принципе, давайте будем запускать автомобиль. Первый запуск производить. Послушаем, как это все дело у нас заработает. Так. Оп, сцепление, кстати, я еще не пробовал, не нажимал, все нормально. Сцепление медленное, фирма Лак стоит. Давление есть, аккумулятор есть. Ну что, пробуем? Еще разок. Так, давление пошло, все хорошо. Свечи, кстати, тоже новые поставили. НЖК сейчас каких-то нереальных денег стоит. Оригинал НЖК там под 1000 рублей с лишним за свечку, это как бы нереальная цена. Поставили фирмы Bosch. Клиент попросил тоже свечи заменить, но они тоже уже подходили. Так, ну что, пробег у нас по одометру 261 тысяча километров. Пробег нормальный, не маленький. Год, судя по стеклам, 12-й. Так, давайте будем нагревать сейчас до рабочей температуры. 2500 5 минут держать, поднимать, проверять, чтобы все везде было сухо. И автомобиль можно выдавать. Здесь только, по-моему, пластиковые защиты стояли, больше железной не было. Слушаем снаружи, заканчиваем сегодняшний ролик. Работает ровненько, без каких-то посторонних шумов. Ну, в принципе, на этом все. Обслуживайте свои автомобили вовремя и качественными расходными материалами. До новых встреч, до свидания.